Да, следующий у нас тоже дебютант, между прочим. Нежинский Антон. Вот, и исполнит он песню «Машина времени. Костер». Мне кажется, Макаревич где-то там обыкался уже просто. Его сегодня как-никак, да, поют. Ну что ж, удачи. Спасибо. Дорогие друзья, поздравляю вас всех с наступающим Новым годом и желаю, чтобы огонь в ваших сердцах всегда согревал вас и ваших близких. Все отвалит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер залу, рассвет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз ночь луна ждут едва-едва и берегут силы и дрова, зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас, но в этот час стало всем темней. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит тебя. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит всех вас. Спасибо! Я думал, все, дни мои сочтены. Ха! В сторону. Еще фамилия Нежинский. Это ха! Не нежно совсем это было. Но было очень здорово. Мы тебя поздравляем. Так, а следующий... Да, подарочек, кстати, подарочек, да. Ну-ка, что там? Еле у нас все голубую все тащат. Так, ну а следующий на эту сцену приглашается Виноградова Ксения.